Привет всем! Давно не было видео, потому что некогда и не с чего было показывать. Вот, приобрел такой агрегат Днепр с элементами Урала. Вот. Взял его с металлоприемки, забрал. Немножко уже, правда, начали его растаскивать, но не смертельно. Забрали с пульт верхушку, проводку и вроде бы амортизатор. Вот. А так, в принципе, все вроде бы так целое. Вот. Притащил его, он не проворачивался, но взял на свой страх и риск. Вот. Как, что еще? Сначала не проворачивался, потом я его чуть-чуть прогрел в гараже, тут нагрел. Такая печка у меня. Короче, из старого дровяного котла водяного. Вот. Заглушил, просто воды наливаю его, да и все. Там он такая вот система для слива. Песок как накопитель тепла. Он даже если затухнет, еще немного отдает тепло. Вот такой вот печка. Так, вот к самому мотоциклу. Вот. Не проворачивался, на скорость даже не переключался. Чуть-чуть калорифером прогревал его. Вот. Значит, начал сначала скоростя, но не переключал, не проворачивался. Потом на скорости раздергал его. Оказалось, двигатель что-то прихватил. Наверное, в цилиндре вода попала, может, что-то как-то. Вот. Ну, прогрел чуть-чуть калорифером двигатель. Где-то с полчасика постоял, чтобы лучше. Потому что тут где-то около мотоцикла сейчас, ну, +1, +2, где-то так, не больше. Вверху оно теплее, но внизу холодно еще. На улице -12. Сам гараж не утеплен, ворота. Так что как-то так пока. Вот. Элементы ураловские. Что я остановился. Двигатель я отогрел, начал проворачиваться. Завел. Даже неожиданно, потому что компрессии чувствовал, что очень мало. Ну, ничего. Завел на один цилиндр. Я карбюратор не снимал. Это, скорее всего, правый цилиндр тоже работал. Ну, там карбюратор забитый. И этот забитый. И тут нет утопителя. Вот, можете видеть. Двигателей масла не было. Я отработки налил для начала, для запуска пойдет. Потом что, ну, помучился где-то минут 40. Но я завел. Так, с элемента Урала колеса. Как видите, 2 колеса ураловских. Бак, кстати, в очень неплохом состоянии. Даже внутри, может быть, видно. Да, не видно. Там, ну, поверьте мне на слово, там тоже внутри он не ржавый. И внешне он так не помятый. Вроде так смертельных нету таких мятин. Вилка с крылом ураловская. Ну, по крайней мере, крыло точно ураловское. Вот. Как-то так. Дальше. И еще тут мост ураловский. Все видите, тяга тормозная. Вот. Порадовало, что это МТ-11 двигатель, по крайней мере, потому что шильдика нету. Видите, горизонтальный. По крайней мере, по головке с МТ-11. И коробка МТ-11. Потому что в МТ-11 стояли уже сухой фильтр. А в МТ-1036 там еще контактно-масляный. Вот. Сначала начал заводить с ключа, подключил проводку, но пресс-кар пропала.
Я так и не понял, почему, потому что я подключил напрямую, не было, потом контакт чистил, все это, не было ничего, искры. Потом просто начал смотреть, хоть кулачок, это смыкается, опа, сомкнулся, искра появилась, и он заработал, ну, через какое-то время. Вот. Коробку мост еще масса не смотрел. Ну, там, наверное, вода, надо сливать будет. Это все дрянь, хотя бы такое. Двигатель. Минимальный уровень только набрал, там чуть выше минимально, а завел, даже выпустился. Ну, этого хватило для смазки, думаю. На холостых хватит. Я даже покажу, что там по маслу. Он чуть-чуть направо наклонен. Вот видно. Там уровень чуть-чуть выше, минимально. Для запуска хватит. Так. Ну а так, в принципе, он неплохой. Ну, понятно, хранился он где-то на улице, потому что уже краска начала слазиться. Хотя бак и крыло переднее с вилкой, я так понял, очень прекрасно постоянно. Кстати, кожухи держателей фары тоже ураловские, видите, под замок ураловский. Вот, а приборка вот такая вот. Изумительный пробег. 72 819 километров. Почти 73 тысячи. Вряд ли это двигатель столько прошел. Но спидометр, конечно, интересный. Вот. Глушитель нержавейка. Так, больше. Заднее накачалось колесо. Переднее там провернул сосок. Я так и не стал его накачивать. Ну, уралские, конечно, колеса это неплохо. Так. Что еще? Ну, в принципе, все. Всем спасибо за внимание. Всем пока. Там будет видео в конце работы двигателя. Вот, и замера компрессии. Вот. Все. Звук, кстати, вот я слышу, там двигатель стук будет. Ну, по моему ощущению, раскрутилась гайка привода на генератор. Вот. Шестерни привода на генератор. Надо будет посмотреть. Ну, это по моим ощущениям. Там кто его знает. Все. Спасибо всем за внимание. Смотрите. Все. Так как. Так. Работал левый цилиндр. Хочу померить, какая это компрессия, потому что на заводной ножке практически компрессии не чувствуется. Тросика нету, выкрутил холостой на максимум на карбюраторе, чтобы заслонку поднять. Сейчас посмотрим.
Вот что она накрутила. Шестерка. Ну, в принципе, это еще имеет место жить. Такая компрессия еще будет. Двигатель работать, но уже полудохлый. С правой стороны нет возможности проверить компрессию. Но я чувствую, там еще меньше. Вот, может, конечно, клапан где-то что-то залег. Ну, пока так.